Глава 31. Поединок гигантов. Проба сил. Столкновение суперэтносов. Тохтамыш хотел восстановить улус джучиев в его законных границах. За время Великой Замятни джучиды утратили в 1357 году Азербайджан, покинутый Бердибеком, предпочтившим отцеубийство охране границ, и Хорезм, присоединенный в 1371 году к империи Тимура. Синяя Орда взялась за исправление промахов Золотой Орды. Вряд ли можно приписывать развязанную войну честолюбию Тохтамыша или его каким-либо несостоятельным расчетам. Как уже говорилось ранее, хан должен был считаться с волей своих беков и нухуров, а те хотели, чтобы ими управлял не ставленник Тимур-бека, а независимый хан Чингисид, который бы не принуждал их менять древнюю веру и обычаи, которые были попраны еще в 1312 году узбекам. Иными словами, против внедрения мусульманской культуры выступила Сибирь, представленная группой мангутских толба, опиравшихся на 9 туманов, большей частью неверных, язычников, безжалостных и злобных, с 12 агланами джучиева рода, во главе с Бекпуладом, с эмирами Исабеком, Яглыбием, Казанчи и другими найонами. Поскольку эмоциональность характеристики оценок принадлежит мусульманским авторам, то нет сомнения, что победа Синей Орды означала отход от политики узбека и джанибека, опиравшихся на городское население Поволжья, в основном мусульманское. Этот отход означал войну с Тимуром, паладином ислама. В 1383 году в Хорезме восстановилась власть Тохтамыша, судя по тому, что стали выпускаться монеты с его именем. Подробности этого важного события, к сожалению, неизвестны, равно как и то, почему Тимур не реагировал на покушение на свою территорию. Это, видимо, вдохновило Тохтамыша на продолжение войны, на этот раз на Кавказе. Зимой 1385 года татары прошли через Дербент к Тавризу, взяли его и безжалостно разграбили, причем уничтожили мечети и медресе, что уже говорит об их антиисламской настроенности. Забрав добычу, войска Тохтамыша ушли назад, не пытаясь закрепиться в Закавказье. Победу им принес фактор внезапности, но когда в 1387 году татары попытались повторить набег, они были отражены войсками Тимура. Большая часть их успела уйти за Дербент, но многие попали в плен. К удивлению своих эмиров и позднейших историографов, Тимур оказал пленникам милость, суюргаль. Он спросил их о здоровье Тохтамыша и, проявив ласку и расположение, сказал: «Между нами права отца и сына. Из-за нескольких дураков почему погибнет столько людей? Следует, чтобы мы соблюдали договор и не будили заснувшую смуту». Затем он дал тем пленным деньги, одежды и халаты и назначил конвой, чтобы их, отделив от войска, отправить в их государство. Надо полагать, что Тимур опасался войны на два фронта. С 1381 по 1387 год ему приходилось подавлять восстания сарбадаров в Хорасане, Рее, Кухистане и горцев Луристана. Там пленных заживо замуровывали в стены крепостей и складывали минареты из черепов. Оттягивать войска на северную границу было бы несвоевременно, но логика событий сильнее политики царей. Великодушие Тимура возымело совсем не то действие, на которое он рассчитывал. Тохтамыш не мог забыть, что только благодаря Тимуру он спасся и получил престол. Поэтому его агрессивность вроде бы должна быть расценена как черная неблагодарность. Однако вспомним, кто его окружал. За 200 лет потомки людей длинной воли, богатырей верных хану Найонов, превратились в беков и агланов, своевольных провинциалов с крайне узким политическим кругозором и безудержными эмоциями. Унаследованные ими традиции постепенно деформировались, уровень пассионарности снизился, и осталась лишь память об обидах, которые мусульмане нанесли их предкам в начале XIV века. Насколько разделял эти настроения хан Тохтамыш, неясно. Но даже если у него было собственное мнение, то оно не имело никакого значения в условиях лавинообразного спада пассионарности, достигшей равновесия с инстинктивными импульсами, формируемыми традиционной культурой Великой Степи. Сподвижники хана были храбрыми, сильными, выносливыми, даже верными. Но способность предвидения они утратили, как и их соседи айраты, западные монголы, покоренные еще Чингисом,
и семиреченские монголы, тюрки, отклонившиеся от Джагатайского улуса вследствие происходивших там беспорядков. Короче, степняки конца XIV века достигли гармоничности этнопсихологической структуры и были убеждены, что ореол победы всегда будет окружать их бунчуки, каких бы гулямов не набрал себе Аксак-Тимур. Такая наивная самонадеянность характерна для обывательского уровня любой культуры. В данном случае она повела к трагичным последствиям. Поиски друзей. Тохтамыш был отнюдь не глуп. Он правильно расценил характер своего бывшего благодетеля Тимура, которого историческая закономерность превратила в злейшего врага его улуса. По существу, в 1388 году повторились события 1225 года, причем Тимур был почти копией Джиляль-ад-Дина. Но Тохтамыш отнюдь не походил на Чингиса, равно как и его сподвижники не обладали талантами Джебе и Субугая. Но поняв, что столкновение неизбежно, Тохтамыш постарался обзавестись союзниками. С 1375 года Тимур вел постоянную войну с Моголистаном и его эмиром Камар-ад-Дином. Война эта заключалась в ежегодных карательных походах, проводившихся ничтожными силами, а потому и не достигавших поставленной Тимуром цели присоединения к Джагатайскому улусу Тяньшанского Нагорья между озером Иссык-Куль, Кучей и Кашгаром. Войска Тимура доходили до реки Или и ее притока Чарына, но вызывали только озлобление кочевников, семьи и имущество которых становились добычей безжалостных гулямов. Поэтому Камар ад-Дин заключил военный союз с Тохтамышем, чем обеспечил его левый фланг. На правом фланге столь же упорная война шла в Хорезмском оазисе, население которого упорно уклонялось от присоединения к культурной державе Тимура, предпочитая контакты с сибирскими кочевниками. Наконец, в 1388 году Ургенч был взят приступом и разрушен, а Хорезмский оазис превращен в провинцию Джагатайского ханства. Это было прямым нарушением воли Чингисхана, завещавшего Хорезм потомкам Джучи. Одно это могло быть достаточным поводом для войны. Но Тимур был последовательным врагом кочевнических традиций, так же, как Тохтамыш их паладином. В свете описанной контроверзы личные симпатии ее участников не могли иметь большого значения. Редкое население южносибирских степей не могло бы противостоять богатой и многолюдной Средней Азии, если бы у улуса джучидов не было мощного тыла – Великой Руси. К несчастью для Тохтамыша, традиционный союз Руси и Орды был нарушен легкомысленным набегом на Москву в 1382 году. Поэтому с 1385 года Тохтамыш стал оказывать милость суздальскому князю Борису Константиновичу, несмотря на то, что тот был женат на дочери Альгерда, врага татар. Но дипломатия, не подкрепленная войском, малоэффективна. Москва была сильнее поволжских купеческих городов и быстро восстанавливала свое преимущественное положение. В 1386 году Сергий Радонежский добился примирения Олега Рязанского с Дмитрием Донским, что позволило последнему оказать помощь суздальским князьям Василию и Семену Дмитриевичам, благодаря которой они в 1387 году выгнали своего дядю Бориса из Нижнего Новгорода. Тому пришлось бежать к Тохтамышу и искать у него защиты. Время для этой просьбы было крайне неудачным. Тохтамыш собирал войско из русских, черкесов, булгар, кыпчаков, аланов, жителей Крыма с Кафой и Мокша для похода на Тимура. В это войско был назначен Борис Константинович, а московское правительство копило силы, делая ставку на подрастающее поколение. Положение московского княжества при Синей Орде было куда более трудным, чем во времена Орды Золотой. Тогда русские великие князья от Александра Невского до Симеона Гордова пользовались заступничеством ханов и не боялись ни литовцев, ни нашествий с востока. Поэтому даже во время Великой Замятни они продолжали возить выход ханам, надеясь, что порядок восстановится. Суздальская интрига и кровопролитие 1382 года расшатали политические связи Москвы с Сараем. Тохтамыш знал, что в этом виноват он, и, как всегда бывает, не прощал обиженного им партнера. Вопреки вековой традиции он потребовал в заложники наследника московского престола Василия. Но княжич, протомившись в Орде 2 года,
с 1383 по 1385 год, сбежал и через Литву вернулся домой. Тем временем на Западе произошло событие, изменившее соотношение сил. Уния Литвы с Польшей. Русские подданные Литвы оказались в подчинении у католиков, что повело за собой ряд правовых ограничений. Еще в 1370 году смоленский князь Святослав подчинился Литве. За это митрополит Алексей отлучил Святослава. Литовская угроза нависла над Москвой. Москве и русской митрополии неоткуда было ждать помощи, ибо Византия, естественный союзник Москвы, сама еле держалась против турок-османов и итальянских купцов. Казалось, что к моменту кончины Дмитрия Донского у его государства нет никаких шансов выжить. Однако Москва не только победила, но и объединила вокруг себя Великую Русь. Как это произошло? Для ответа необходима широкая историческая панорама. Поэтому вернемся на восток. Обмен ударами. На Востоке информация о событиях расходится быстро, поэтому Тохтамыш получил сведения о жестокой войне Тимура с персидскими шахами-музафаридами, владевшими Кирманом и Фарсом. В 1387 году Тимур подошел к Исфагану, который сдался без кровопролития. Жителям была дана пощада за значительную контрибуцию, для обеспечения которой в городе был оставлен небольшой гарнизон около 3000 воинов. Однако победители вели себя столь безобразно, что однажды ночью вспыхнуло стихийное восстание, и гарнизон был истреблен народом. Разумеется, город был взят и наказан. По разнарядке воины Тимура принесли 70 000 отрубленных голов, из коих были построены башни в разных кварталах города. Вслед за Исфаганом был взят Шираз, где Тимур пощадил поэта Хафиза не только за дивные стихи, но и за остроумный ответ. Но до полной победы было далеко, так как правитель Хузестана Шах Мансур сумел организовать сопротивление захватчику. Стихотворение Хафиза «Если ширазская турчанка понесет руками мое сердце, за ее индийскую родинку я отдам и Самарканд, и Бухару». Взяв Шираз, Тимур велел найти Хафиза и грозно ему сказал: «О, несчастный, я потратил жизнь на возвеличение моих любимых городов, Самарканда и Бухары, а ты хочешь отдать их своей шлюхе за родинку». Хафиз ответил: «О, повелитель правоверных, из-за такой моей щедрости я и пребываю в такой бедности». Тимур расхохотался, велел дать поэту халат и отпустил его. В Тимуре странным образом сочетались жуткая жестокость с великодушием и храбростью. Деятельность его была такова, что породила очередной зигзаг истории, распрямившийся только через 100 лет. Как только сведения об этой войне дошли до Тохтамыша, он решил, что настала его пора. Осенью 1387 года войско Тохтамыша широким фронтом от Хорезма до Семиречья, бесчисленное как капли дождя, не встречая сопротивления, докатилось до Амударьи и достигло Термеза. Однако крепостные стены Бухары, Самарканда и Термеза спасли города от разграбления. Тем временем весть о внезапном вторжении степного войска дошла до Тимура. Он немедленно прекратил войну с Шах-Мансуром и бросил 30 000 всадников к Самарканду, где доблестно оборонялся Амар-Шейх, сын Тимура. Следом за авангардом в Самарканд прибыл сам Тимур во главе войск, оборонявших отдельные крепости, например, Карши. Его прибытие вызвало панику среди степняков, которые рассредоточились на столь большом пространстве, что не могли быть организованы для боя. Поэтому они откатились на север. Тохтамыш стал стягивать силы, но на пути к Хадженту Тимур настиг его, принудил принять бой и нанес ему жестокое поражение. Зима 1388 года оказалась поворотным пунктом татарского военного счастья. После того, как Тохтамыш отступил за Яик, настала очередь Хорезма, 1388 год, и Могулистана, 1389 год. Хорезм был разрушен, жители его выведены в Самарканд, а пепелище засеяно ячменем. Только через 3 года Тимур разрешил восстановить этот древний город. Столь же радикально рассчитались гулямы Тимура с семиреченскими монголами. Подробностям этой эпопеи стоит уделить внимание.
В 1389 году Тимур сделал решительное усилие и бросил своих ветеранов на Семиречье. Эти отборные войска перешли Или и Иль-Имиль, обогнув Алакуль, достигли Тарбагатая, сердца Могулистана. Продолжая наступление, они дошли до района современного Кульджи и Чугучака, а авангард достиг Черного Иртыша. После этого броска тимуровские войска разделились. Один отряд двинулся на восток к озеру Баграш-Куль и дошел до Турфанского оазиса. Другой отряд перевалил отроги Тяньшани и взял Карашар, чем решил не только военную, но и важную политическую проблему. Среди царевичей Джагатайского дома был молодой Хызр-Хаджа. В момент переворота, учиненного Камар-ад-Дином, ему удалось скрыться от убийц из Кашгашара в горы Памира. Там он пережил тяжелое время, а в 1390 году вернулся в Восточный Туркестан, в Хатан и Лобнор, где он основал самостоятельное государство, обратив местных уйгуров в ислам. Тимур, не колеблясь ни минуты, напал на этот последний оплот чингисидов и разбил его. Бедный Хызр-Хаджа бежал в Гоби. Тимур отпраздновал победу в Карашаре и разделил добычу между своими воинами, после чего вернулся в Самарканд. Но неутомимый Камар-ад-Дин собрал верных соратников и освободил Семиречье. В 1390 году Тимур снова послал против вождя кочевников войско, которое загнало Камар-ад-Дина в Горный Алтай, страну куниц и соболей. И с 1392 года о Камар-ад-Дине больше никто не слышал. Зато вернулся Хызр-Хаджа и при помощи монгольского племени Дуклат восстановил погибавшее государство. Вместо возобновления войны Хызр-Хаджа послал свою дочь в гарем Тимура в 1397 году и спокойно правил в Могулистане до смерти в 1399 году. Тимуру было не до него. Единственным человеком, сумевшим извлечь пользу из этой неудачной войны, был суздальский князь Борис Константинович. Будучи мобилизован Тохтамышем в 1389 году, он сопровождал хана в походе 30 дней. И потом царь, пощади его, отпусти его назад от места нарицаемого Уруктана и повели ему дождать себе в сарае, а сам шел воева. Воскресенская летопись. Разбитый Тохтамыш, ожидая продолжения войны, искал союзников. Он попытался наладить союз с Египтом, что было бессмысленно из-за дальности расстояния, и с русским князем Василием Дмитриевичем. Но пока возобновление дружбы с Москвой было в перспективе, хан отдал богатый Нижний Новгород Борису, выгнавшему оттуда своих племянников. Василий Дмитриевич Кирдяпа получил крошечный городец на берегу Волги чуть выше Нижнего Новгорода, а Семен оказался вовсе без удела и стал служить татарскому хану ради пропитания. Василий Дмитриевич в 1390 году отправился в Орду и купил ярлык на княжество Нижегородское. «Умзди князей царевых, чтоб печаловались о нем царю Тохтамышу. Они же, взяша много золота и серебро и великие дары, так же и царь Тохтамыш». Никоновская летопись. Но думал ли Тохтамыш, что этим он подписал гибель своей державы? Видимо, нет. 19 января 1391 года Тимур решил выступить против Тохтамыша. Тот прислал Тимуру посольство с мирными предложениями, объясняя минувшую войну несчастной судьбой и советами злых людей. Если это была правда, что вероятно, то это только подтверждает предположение, что в Улусе Джучиевом хан был марионеткой своих наенов и беков, а эти последние унаследовали традиции отнюдь не людей длинной воли, а завоеванных ими половцев, причем не пассионарных, а персистентных, пребывавших в гомеостазе. Как таковые они обладали повышенной эмоциональностью и слабым воображением. Тимур напомнил послам о благодеяниях, оказанных им Тохтамышу, и его черной неблагодарности, предательских вторжениях в Азербайджан и Среднюю Азию, и закончил заявлением, что раз нельзя верить, то необходимо воевать. 21 февраля войско Тимура выступило в поход на север. Действительно, неустойчивость Синей Орды, в отличие от Золотой в соблюдении договоров и обещаний, вызывала в соседях ответную неискренность. Князь Борис Суздальский был обманут, ибо, получив ярлык на Нижний Новгород, он тут же был лишен поддержки хана.
В Москве не могли забыть резни 1382 года, происшедшей тоже вследствие гнусного обмана. Хотя русские не восстали против Тохтамыша и продолжали оказывать ему содействие, но делали это столь вяло, что их участие на ходе событий не отразилось. Война потекла по плану Тимура, а он умел продумывать кампании. Того же лета, 1391 года, по иде князь Великий Василий Дмитриевич в Орду позван царем. Новгородская первая летопись. Вслед за весной. Главная трудность степной войны – это проблема снабжения не столько людей, сколько коней. Чтобы быть боеспособным, каждый воин наступающей армии должен был иметь 3 коней – походного, вьючного и боевого, шедшего порожняком. Кроме этого были обоз с запасом стрел и осадными машинами и личные кони полководцев и их жен. Запасти фураж на всех коней и, главное, вести его с собой было очень трудно. Именно поэтому китайцы эпох Хань и Тан ограничивали свои походы внутренней Азией, а в Согдиану вторгались, лишь обеспечив склады по маршруту следования армии. Тимур эту трудность учел и преодолел путем фенологическим, используя подножный корм. Войско выступило в феврале, когда южная степь уже зазеленела, и продвигалось вместе с весенним теплом на север, находя талую воду в ямах и подкармливая коней свежей травой. Так за 4 месяца войска Тимура без потерь миновали степь между Тоболом и Эмбой. Так как у воинов кончались запасы, то по пути была устроена облава на зверей – оленей, сайгаков и лосей. Мяса добыли больше, чем могли съесть. Форсировав Яик в его верховьях без помех, войско Тимура дошло до реки Ик, приток Камы. Там Тимур узнал, что Тохтамыш долго не знал о походе, и лишь когда джагатайские войска переправились через Яик, Урал, начал срочно собирать воинов. Численность татар и джагатаев была равна, но Тохтамыш ожидал подкрепления из Руси. Имеющуюся разноречивость текстов я понимаю так, что с прибытием подкреплений войско Тохтамыша было бы вдвое многочисленнее, чем у Тимура. Но подкрепления опоздали. Князь Василий Дмитриевич отъехал от царя Тохтамыша за Яик. Ик. Новгородская 4-я летопись. Шереф-ад-Дин сообщает, что из показаний пленных выяснилась полная неподготовленность Тохтамыша к вторжению Тимура. Татарский хан не мог представить себе, что войско из оседлых городских жителей может пересечь широкую степь и не погибнуть от голода. Поэтому он отступал, надеясь, что измотанные походом воины Тимура разбредутся в поисках пищи. Благодаря его ошибке Тимур имел время для того, чтобы развернуть свои силы и прижать татар к берегу Волги, форсировав реку Кандурчу, приток Волги, севернее реки Сакмары. 18 июня 1391 года Тимур опрокинул героически сражавшуюся татарскую конницу и притиснул татар к берегу Волги, переправа через которую в это время года была неосуществима. Тохтамышу как-то удалось убежать, но войско его было разбито, а жены, дети и имущество достались победителям. Однако, вопреки трактовке события Шереф-ад-Дином, победа Тимуру досталась дорого. Это видно из того, что он не стал развивать успех, не переправился на правый берег Волги, а ограничился собиранием разбежавшихся татарок и скота. Видимо, резня на Кандурче унесла в мир иной стольких победителей, что уцелевшие были рады увести добычу на захваченных у местных жителей телегах. Теперь на войско Тимура наступала южносибирская осень, спасаясь от которой он быстро пересек пустыню, в октябре достиг Атрара и вернулся в райскую область Самарканда для того, чтобы вскоре узнать, что война с Тохтамышем не кончилась. В самом деле, все правобережье Волги не было затронуто противником. Василий Дмитриевич с московской ратью хотя и пришел позван царем на помощь хану, но сумел уклониться от участия в битве на Кандурче и убежать за реку Ик и за Волгу. В опубликованном тексте Яик, но это неверно. Оттуда он в обход Рязанской и Суздальской земель бежал степью за Дон. Проводники его заблудились, и князь Василий попал в Киев. Чтобы выбраться оттуда, он женился на дочери Витовта Софье,
и привез ее в Москву. Устюжский летописный свод. Того же лета на Токтамыша приде ин царь силен из Шамархийска, Самаркандской, земли, и бысть им сеча велика. Того же лета князь великий Василий Дмитриевич бысть в Орде в ту сечу у Токтамыша, и за малым утече у сечи, и за Волгу. И бежа за Дон, блюдяся погони, и вожи облудилися, и прибеже на Киев. Архангелогородский летописец. После победы на Кондурче к Тимуру обратились царевичи Белой Орды, находившиеся у него на службе, с просьбой поручить им сбор людей из своих бывших улусов для приведения их к покорности завоевателю. Тимур доверился им и выдал ярлыки на выполнение поручения. Те веселые и довольные отправились отыскивать свой Иль и не вернулись. Это свело на нет успех похода. Измены. Победа Тимура при Кондурче больно ударила по Суздальско-Нижегородскому княжеству. Борис Константинович, лишенный татарской поддержки, вынужден был просить верности у своих бояр, а они его предали. Старший боярин Василий Румянец уговаривал Бориса: «Не печалься, господин князь, все мы тебе верны и готовы головы свои сложить за тебя и кровь пролить». Сам же Румянец пересылался с великим князем Василием. То, что Василий Дмитриевич не порвал с разбитым ханом, было мудро. Возвращаясь из Киева с литовской женой и татарским послом в 1392 году, он отправил этого посла вместе со своими боярами в Нижний Новгород. Борис не хотел впускать их в город, но поддался на уговоры Румянца, советовавшего князю избегать конфликта. Но как только ханский посол и московские бояре вступили в город, зазвонили колокола, народу было объявлено, что Нижний Новгород принадлежит московскому князю, а князю Борису боярин Василий Румянец заявил: «Господин князь, не надейся на нас, мы уже не с тобою, а на тебя». И они оковали Бориса, его жену, детей и сторонников. Их развели по московским тюрьмам, где они и умерли. После смерти Бориса Константиновича в 1394 году сопротивление Москве возглавили его племянники Василий и Семен Дмитриевичи. Но им пришлось покинуть Суздаль вследствие инертности народа. Потомки древних русичей не могли и не хотели тягаться с Москвой, где пассионарная энергия кипела и бурлила. Князья оказались одинокими. 10 лет они надеялись на помощь хана Тохтамыша, но тщетно. В 1401 году семья Семена была захвачена московскими воеводами, и тогда сам он сдался москвичам и через 5 месяцев умер в Вятке. Василий умер в 1403 году дома, в городце, который затем отошел к Москве. Приобретение Нижегородской земли сразу закрепило главенство Москвы в Великороссии. Но как оно смогло осуществиться? Суздальские князья не уступали московским в предприимчивости, энергии, способностях, но были преданы и боярами, и горожанами, и даже крестьянами, не оказавшими им необходимой поддержки. Не то чтобы нижегородцы противились суздальским князьям, но они вели себя так вяло, что их позицию вполне можно было счесть изменой, поскольку она открыла московской рати дорогу в Нижний Новгород. Однако обвинения в измене своему народу могли кинуть и граждане князьям, которые стали использовать татар и мордву для защиты своих прав. В 1399 году Семен Дмитриевич привел на Нижний Новгород 1000 татар. После 3-дневной осады нижегородцы открыли ворота за обещание не грабить их и не брать в плен. Повторилась московская драма. Нижегородцев ободрали до нога, а князь снял ответственность с себя, ибо он где в татарах неволен. Когда же московские войска пришли на выручку нижегородцам, татары убежали, а москвичи повоевали булгарскую землю, то нижегородцы искренне стали верноподданными московского князя. Так кого же считать изменниками? Бояр или князей? Думается, что равно тех и других. Картина гибели Суздальской земли слишком напоминает трагедию Древней Руси, распавшиеся на уделы, беспринципно и безжалостно расправлявшиеся друг с другом.
Уже в XIII веке исчезла из сознания князей и бояр сама категория верности, что характерно для фазы обскурации. Массы, как всегда, следовали примеру правителей и становились год от году беспомощнее. Почему же Москва составила исключение? Это тоже вытекает из теории этногенеза. В деревнях шел естественный отбор. Пассионарные юноши становились отроками, обслуживающими в походах князей и бояр. Их тогда называли боярские дети, что отнюдь не подразумевало родства. Пассионарные девицы, как, впрочем, и непассионарные, стремились удачно выйти замуж. Но в то мятежное время героями их девичьей мечты были храбрые воины, а перспектива вдовства перед этой мечтой меркла. Так Москва постепенно аккумулировала пассионарный генофонд России. Разумеется, отроков надо было кормить и одевать, но богатая метрополия поддерживала Москву не только духовно, но и материально. Поэтому у великого князя Василия хватило денег не только на бытовые нужды, но и на выход татарскому хану. Тохтамыш это учел и изменил дружбе и честному слову. Он не вступился за своего друга Бориса Константиновича, а дал в 1392 году Василию Дмитриевичу ярлык на Нижний Новгород, Городец, Мещеру и Тарусу. Этим хан обеспечил свой тыл в будущей войне с Тимуром, которые от него требовали его собственные беки и агланы. А то, что он этим деянием заложил основание будущего величия России, было ему невдомек. Поэтому за этот поступок он благодарности не заслуживает. Не менее свирепствовал дух предательства в стане Тимура. Когда Тохтамыш овладел Белой Ордой, его враги, дети Урус-хана Кайричак-Аглан и Темир-Кутлуг, и их друзья Акунчи-Аглан и Мурза-Едигей и Дигу, пришли к Тимуру и попросили принять их на службу. Тимур оказал им ласку и милость, одарил их, а с Кунчи-Агланом часто играл в нарды и шахматы. Пока шли бои с Тохтамышем, царевичи показали себя героями. Но в 1391 году, оказавшись в родных степях, они отпросились собирать разбежавшийся народ. Из них вернулся только Кунчи-Аглан. Темир-Кутлуг и Едигей предпочли заняться возрождением Белой Орды. Кунчи-Аглан вернулся, но когда услышал, что на престол Белой Орды сел Темир-Кутлуг, сердце его раздвоилось, и однажды ночью он убежал в родную степь, а впоследствии даже перешел к Тохтамышу и участвовал в битве на Тереке против Тимура, ибо ненавидел Темир-Кутлуга. Верным Тимуру остался только Кайричак, за что был возведен в 1395 году на престол Улуса Джучиева, но через некоторое время умер. Тем не менее, Белая Орда возродилась, возглавил ее Темир-Кутлуг, слушавшийся своего советника Мурзу-Едигея. Это обстоятельство имело огромные последствия для мировой истории. На Кавказе. В это самое время Тохтамыш вернулся в Орду и собрал вокруг себя агланов и беков. Такая формулировка характерна для традиционной исторической методики. Но с учетом данных этнологии ее следует повернуть на 180 градусов. Агланы и беки Синей Орды призвали назад бежавшего хана, сплотились вокруг престола и заставили Тохтамыша вести их на ненавистных им джагатаев, убивших их братьев и уведших в неволю их прекрасных жен и дочерей. Вряд ли ими руководил политический расчет. Тимур потерял так много людей во время победы на Кандурче, что ему было бы выгоднее одерживать победы в Передней Азии над туркменами Черного и Белого Барана, нежели терять людей в бесперспективной степной войне. Две конфедерации туркмен, оттесненных вторжением монголов. Босворд – мусульманские династии. Его должно было удовлетворить возрождение Белой Орды, где царевичи, дети Урус-хана, Койричак, Темир-Кутлуг, Кунчи-Аглан и Мурза-Едигей, будучи врагами Тохтамыша, составили барьер между Самаркандом и Сараем. Хотя Средняя Азия была надежно изолирована от Сибири, беки и агланы правобережья Волги нашли способ ударить по ненавистному врагу. Они заставили Тохтамыша договориться с грузинским царем Георгием VII о пропуске татарских войск в Закавказье через Дарьяльское ущелье. Тимур, узнав об этом, бросил войска на Грузию в 1394 году, но не имел успеха.
А за это время Тохтамыш провел войско через Дербент и дошел до низовий Куры. Тимур немедленно оттянул войско из Грузии и, объединив его с иранским корпусом, двинулся против Тохтамыша. Татарское войско, не приняв боя, отступило за Дербент, что дало Тимуру передышку до весны 1395 года. Эта война в данный момент была Тимуру не нужна, поэтому он отправил Тохтамышу письмо-ультиматум: «Во имя всемогущего Бога спрашиваю тебя, с каким намерением ты, хан Кыпчакский, управляемый демоном гордости, вновь взялся за оружие? Разве ты забыл нашу последнюю войну, когда рука моя обратила в прах твои силы, богатство и власть? Образумся, неблагодарный. Вспомни, сколь многим ты мне обязан. Но есть еще время, ты можешь уйти от возмездия. Хочешь ли ты мира? Хочешь ли ты войны? Избирай. Я же готов идти на то и на другое. Но помни, что на этот раз тебе не будет пощады». По словам Шереф-ад-Дина, Тохтамыш был готов на компромисс, но эмиры его вследствие крайнего невежества и упорства оказали сопротивление, внесли смуту в это дело, и Тохтамыш-хан вследствие речей этих несчастных в ответе своем на письмо Тимура написал грубые выражения. Тимур разгневался и двинул войско на север через Дербентский проход. Первой жертвой войск Тимура оказался народец Кайтаки, племя, обитавшее на северных склонах Дагестана. Тимур приказал истребить этих неверных. Это вызвало задержку наступления, и Тохтамыш успел послать авангард своего войска с заданием задержать Тимура на рубеже реки Койсу. Это было разумно, так как Койсу течет в очень глубоком ущелье, и переправа через столь быструю реку трудна. Но Тимур перевел отборный отряд выше по течению к крепости Тарки и отбросил татарский отряд за Терек. Преследуя противника, Тимур перешел через Терек и туда же подтянул свое войско Тохтамыш. Там и произошел бой, решивший судьбу татарского этноса. В истории иногда бывают роковые мгновения, которые определяют ход дальнейших событий на относительно короткий период. Эти зигзаги истории рано или поздно сливаются с главным направлением этногенеза или социогенеза, но участникам событий и даже поколениям они приносят либо славу, либо гибель, а последствия их тянутся десятилетиями или одним-двумя веками. Там, где царит вероятность, детерминизм неуместен. Столкновение Тохтамыша с Тимуром было не случайной войной местного значения. Оно происходило на уровне суперэтническом, ибо великая степная культура защищалась от не менее великой городской культуры Ближнего Востока, мусульманской. Соперничество этих суперэтнических целостностей вспыхивало и затухало неоднократно, но описываемый нами период начался в XI веке, миграция куманов из Сибири в Причерноморье, и закончился в XVI веке, победа Шейбани-хана над Бабуром. В 1395 году участники событий помнили о походах Чингиса, но никто из них не мог предугадать результатов войны, которой суждено будет изменить лик Евразии. Да это им и не казалось важным. Существенно было то, что либо Синяя Орда уцелеет и подавит мятежных эмиров Мавераннахра, либо она падет и рассыплется в прах, а гулямы Тимура привезут в Самарканд и Бухару золото, меха и волооких красавиц. И можно вообразить, с каким трепетом ждали результатов этой битвы в Москве, Рязани, Твери и даже в Смоленске. Последний на время прекратил сопротивление литовцам и сдался Витовту, союзнику всей рыцарской Европы, мощь которой восхваляли министрели и мини-зингеры. На берегу Терека решалась судьба не только Синей Орды, но и Святой Руси, опоры православия, собранной трудами митрополита Алексея и Сергия Радонежского. Русские люди XIV века знали, как надо вести себя с татарами, вполне представляли, что такое эмир Аксак-Тимур, так как сношения России с Грузией тогда были частыми, а эта многострадальная страна уже трижды испытала Тимуровы нашествия. В 1386 году пал Тбилиси, в 1393 году были разорены Самцхе и область Каре, в 1394 году в Грузию была направлена карательная экспедиция за переговоры Георгия VII с Тохтамышем. На Руси знали, чего надо бояться. В самом деле, победа над разноплеменным скопищем Мамая на Куликовом поле справедливо расценивается как подвиг, но заяицкие кочевники Арабшаха были сильнее и боеспособнее войск Мамая, а их дети уже служили Тохтамышу.
По логике событий, на их долю выпало сдерживать гулямов Тимура. Благодаря этой логике Русь была спасена от участи Хорасана, Индустана, Грузии и Сирии. Спасая себя, татары ограждали Русь от такой судьбы, о которой и подумать-то страшно. Решительный бой. Во вторник, 14 апреля 1395 года, оба войска сошлись и поставили окопные щиты, а в среду подняли знамена, и татары начали бой. Численность армии, видимо, была приблизительно равной, вооружение примерно одинаковым, но психологический настрой у каждого войска был свой. Татары защищали свои душистые степи, табуны своих коней, круторогих баранов и, конечно, жен, которым грозил тяжелый унизительный плен. Их не надо было гнать на войну. Наоборот, они заставляли хана вести их в бой, так как большая часть их были неверными, а мусульмане в их среде больше заботились о родине, чем о вере. Все они были прекрасными конниками, стрелками и владели кривой саблей с раннего детства. Но все же они больше привыкли к мирному скотоводству, чем к походам, командам и дисциплине. А у Тимура служили профессионалы. Опытный всадник на полном скаку ловил копьем обручальное кольцо, стрелял из тугого лука, спешившись и укрывшись за окопный щит, а их командиры были обучены сложному маневру. Оба вождя, хан и бек, сражались в рядах воинов в самой густой сече, но не были даже ранены, ибо рядом с ними были их верные друзья. Бой проходил как серия контратак, и к вечеру войска Тимура обратили врага в бегство. Тохтамыш бежал вместе со своими бойцами, а Тимур, развивая успех, назначил погоню. Преследуя бегущих татар, Тимур достиг Нижней Волги, прижал к ней беглецов и расправился с ними беспощадно. Спаслись только те, кто успел сделать плоты и переправиться на левый берег Волги. Все города и поселки, уцелевшие в 1391 году, были разграблены теперь вплоть до Самарской излучины. Тимур проявил себя не только полководцем, но и искусным политиком. Он собрал тех воинов Белой Орды, которые застряли в его армии еще с 70-х годов, когда они сражались против Тохтамыша, дал им в вожди сына Урус-хана Кайричака Глана и повелел последнему собрать народ и основать улус. Кайричак перешел Итиль, Волгу, и стал выполнять поручения, но через некоторое время умер. В этом событии самое главное в том, что отряд Кайричака назван узбекскими храбрецами, находившимися среди слуг высочайшего двора. Значит, это была консорция эмигрантов, противников Тохтамыша, впоследствии в XVI веке овладевшая всем наследием Тимура и тимуридов. Это не должно удивлять читателя. Все этносы, даже самые могучие, вырастают из удачливых консорций, как дуб из желудя. А вот внезапная и необъясненная смерть Кайричака действительно удивительна. Надо думать, что степных патриотов было больше, чем видел сам Тимур. Однако его вскоре в этом убедили. Между Днепром и Доном. Восточная часть улуса Джучиева досталась Тимуру легко. Тохтамыш убежал в Булар, на Каму, а не в Польшу. Но правое крыло, степь между Доном и Днепром, не собиралась покоряться завоевателю. Тимур повернул на запад, к Днепру. Его авангард под командованием эмира Османа дошел до Днепра, реки Узи, и около Киева, Манкерман, разграбил стан Бек-Ярыка Глана, уже дважды сражавшегося с войском Тимура, при Кондурче и на Тереке. Улус Бек-Ярыка был уничтожен, а также пострадали люди из Улуса, который назван узбекским. Принято считать, что фанатичные мусульмане Золотой Орды в конце XIV века приняли имя узбеков в честь хана, обратившего их предков в ислам, что подтверждается сообщениями Шереф ад-Дина о большом числе неверных в окружении Тохтамыша. Это указывает на внутренний раскол улуса Джучиева, так как в это же время появляются Нагай, сторонники Едигея, а немного спустя казахи, противники узбеков. Современные узбеки – разноплеменные тюрки Средней Азии, принявшие имя своих завоевателей и слившиеся с ними в единый этнос.
Бек-Ярык с немногими сподвижниками вырвался из окружения, но был снова окружен на берегу реки Тан, Дон. На измученных конях он с одним лишь сыном вышел из окружения и бежал, видимо, на Русь. Тимур взял под охрану семью Бек-Ярыка, одарил ее и отправил под конвоем вслед за убежавшим героем. Очевидно, потомки Бек-Ярыка живут среди русских, забыв о славе и горе своих предков. Тимур по дороге на запад взял и разрушил пограничный город Елец. Был ли Елец тем самым русским городом Карасу, где укрылся Бек-Ярык Аглан, неясно. Елец был единственным русским городом, разрушенным войсками Тимура. Но интересно то, что Шереф ад-Дин Езди и Низам ад-Дин Шами повествуют о походе Тимура на Машкаф, то есть на Москву, которого не было. Тем не менее, описание побед над эмирами русскими вне города и перечисление захваченной добычи весьма подробно. Рудное золото и чистое серебро, затмевавшее лунный свет, и холст, и антиохийские домотканые ткани, блестящие бобры, несметное число черных соболей, горностаев, меха рыси, блестящие белки и красные, как рубин, лисицы, равно как и жеребцы, еще не видавшие подков. Кроме всего этого, еще много других сокровищ, от счета которых утомляется ум. Как понять эту сентенцию? Вторжение на Русь не произошло, а следовательно и перечисленная добыча, и подобные перья русские женщины, как будто розы, набитые в русский холст, не могли быть добычей тимуровских грабителей. Чем же оправдать откровенную дезинформацию? Предлагаю гипотезу. Шереф ад-Дин выдал желаемое за действительное. По-видимому, Тимур планировал поход на русскую землю для вознаграждения своих воинов. Реклама добычи была уже составлена, но поход не состоялся. Ограблены были только степные племена, смущенные и ошеломленные, после чего войска Тимура отошли на юг. Что спасло Русь на этот раз? Силы Золотой Орды были надломлены, но не сокрушены. В низовьях Днепра, Дона и в Крыму было еще много храбрых воинов, а степи между Доном и Кубанью контролировали черкесы. Двигаться на север, оставив столько врагов в тылу, было бы безумием. Поэтому Тимур повернул войска на юг. Один из его отрядов вторгся в Крым, другой спустился по течению Дона и взял Азов, Азак. Теперь война приняла характер джихада. Захваченных мусульман щадили, а иноверцев истребляли. В Золотой Орде подобных религиозных гонений не было, но постоянное упоминание о том, что инициаторами набегов являлись неверные, видимо, побудили Тимура прибегнуть к геноциду, по сравнению с которым практиковавшийся прежде террор казался детской забавой. Приближалась осень, и трава высыхала. Черкесы спалили сухую траву между Доном и Кубанью, из-за чего скот, служивший провиантом тимуровской армии, погибал от бескормицы. Тем не менее, авангард Тимура достиг Кубани и ограбил черкесов, кроме тех, которые убежали в горы. Затем наступила очередь асов и горцев Дагестана. Гулямы брали их крепости, а защитников, связав, сталкивали в пропасть. Шла уже истребительная война. Наступила зима, и очень суровая. О походе на Москву не могло быть и речи, а расплачиваться с воинами было надо. Тимур отдал им на разграбление Хаджи-Тархан, Астрахань и Новый Сарай, после чего отправился домой через Дербент, где весной 1396 года его воины занялись истреблением горцев Южного Дагестана, как неверных, так и мусульман. Укрепив заново Дербент, Тимур сделал его границей своей державы, а Великая Степь, окровавленная и опустошенная, получила нового хана из рук победителя. Итак, в 1388-1396 годах профессионалы победили дилетантов, что, впрочем, неудивительно. Дисциплина в войске – условие победы. Но, возможно, она лишь при толковом полководце, справедливо награждающем своих солдат и командиров. Однако тут-то и кроется ущербность системы, построенной на использовании наемников, не жалеющих жизни ради награды, а не отчизны. Такое войско стоило очень дорого даже для богатой Средней Азии. Плату для солдат приходилось добывать путем завоеваний и ограбления побежденных.
а из-за этого война становится перманентной. Территориальные приобретения наемникам не нужны, но победившее войско, уходя, оставляет пустыню, полную трупов неповинных людей. Это бедствие поразило сначала Иран и Семиречье, затем Поволжье и Кавказ, потом Ирак, Сирию, Турцию, и остановилось только со смертью предводителя, победы которого оказались эфемерными, так как сила вещей или статистический ход событий выше возможностей одного человека. Тимур был умным политиком. В 1397 году к нему прибыли из степи посол Темир Кутлуга и человек эмира Едигея, а из Семиречья посол Хызр Хаджи Аглана. Они просили от имени своих правителей принять их подданство, что в переводе на язык современной дипломатии означало заключение союза слабого с сильным, дабы иметь помощь и защиту. Так Темир Кутлуг, внук Урус-хана, был признан ханом Улуса Джучиева при условии покорности и подчинения. Фактически этот этикет ни к чему не обязывал хана, но давал ему могучую моральную поддержку Тимура, а она была ему очень нужна. С другой стороны, Тимур мог не охранять северную границу, так как за ней был не враг, а друг. Казалось, все утихло, но новые волнения возникли немедленно. Хан Тохтамыш не сложил оружия. С кучкой соратников он отошел в Крым, но поскольку московское правительство перестало платить ему дань, то питаться самому, а тем более кормить войско ему было нечем. Пришлось искать объект для грабежа, и уже в 1396 году Тохтамыш осадил Кафу. Это было безнадежное предприятие. Генуэзцы устояли, а с тыла ударили войска Темир Кутлуга. Тохтамыш успел убежать в Киев, принадлежавший тогда князю Витовту. Витовт принял Тохтамыша и оказал ему помощь. Летом 1397 года литовско-татарское войско, оснащенное новым оружием, пищалями и пушками, выступило из Киева в Крым, и 8 сентября у стен Кафы одержало победу над небольшими силами Темир Кутлуга и Едигея. Тохтамыш возликовал и направил послов приглашать к нему верных татар. Но уже зимой 1398 года Темир Кутлуг нанес ему поражение и вынудил бежать обратно в Литву. Там Тохтамыш договорился с Витовтом о разделе Руси и уступке Литве Москвы, считавшейся ханским улусом. На этих условиях Витовт согласился вступить в войну с Темир Кутлугом и Едигеем. Во время похода в Крым в 1397 году Витовт вывел из Бахчисарая потомков хазар, караимов, и поселил их в Троках, современной Тракой, для пополнения легкой конницы. Там они живут и поныне.